Надо ли, вздрогнув мертвую ночью, горечь чернил пить, курить фимиан? И не случайно, а явно нарочно, чага с полынью напополам в пьяном потоке ползет по стеклам мутным зеленым, как дно бутыля. Верить нельзя процентщице воплям 33 ухвативши рубля. Красная свечка скривится согласно страшной ошпарит грусти, как хлеб ржаной, колбаса и масло, в нем бог и палач, и сердец трубочист. Янтарно на мертвенном мраморе мира небывалый рис, цвет войны карамельного Марса. Содрогнулся резак под холодной рукой ювелира и сломался на стол до начала последнего фарса. Мир дрожал, словно студень под коркой запекшейся пепла, задохнувшись от вони вещей, причитанья орудий. Виртуальная бездна все падала, ширилась, крепла. Даже мир не уверен был, будет он или нет. Thank you.
снов обломки на белых айсбергах страниц. Нам тело рвут головоломки, мы белым цветом среди птиц клеймили мира однотонность, болтая шепотом страниц. Простив самим себе нескромность, мы пили души темных лиц. В одной галактике предметов простили их сердечный стук. Среди мольбы живых портретов из ада тянущихся рук соединялись в мире мнимом, дрожали в улочках кривых, лишь только тени или мимо звучали синих островов. Заросшим тобою саду, яблочным медом пронизано время. Сколько здесь яблок? Найду, не найду. Яблоко то, что сорвала бы Ева. Воздух, как студень, так вкусно застыло. Полдник помещиков всюр старосветских плесень внесла исключительный сыр, но помрачило сознание дворецких. Здесь бы принцесса безбрежно спала. Слишком заросшие зеленью стены, жизнь в этом мире почти умерла. Не окупаю замше. Фиолетовость комнаты, сны летят лепестками фиалки. На диване в иное изогнутом уплываешь за белые рамки. Где он вынырнет в детстве или в юности, в глубине позабывшихся глаз, в льдах молочной запекшейся лунности или в надстрочье немых полуфраз? Просыпаться как будто не хочется, чье-то имя ты шепчешь во сне, задыхаясь от собственной копоти, дьявол тени плетет на стене.
ветки синяя мгла, а в голове засела игла. Тонкие струны ранит смычок, дверь открывает коготь-крючок. Шаг позади растают века, розы желтком, крема облака. Земли пурпура, маков горьки, пунш яда жадно втянут пески. Сирен яйца и рисовых снов выше воды былых ледников. Атом в пещерах ужаса крик помнит легенду Кавка-старик. Нет огоньков, алый маяк, грелка сердец в сфинксовый мрак. Чипа-сигнал, сусленный мозг падает вниз, перистый лоск. Боже, а где ереси сон? Здесь, за окном, буйствует гром. Город сна открывает летопись зимних витрин. В омуте каменном тает призрачный Иершалаим. Мастер сквозь меркнущий космос с тенью ведет диалог. Чертит он вечный топос, дьявол гонуцрий бог. Запахи лета иль ада, и гемона мольба. Иешуа, ну не надо! Жаль мне себя и тебя. Стонут оливы и небо, молится Левий Матвей. Дай нам духовного хлеба, чашу распятья испей. Почва от засухи в ранах, гвозди предчувствуют кровь. Мечется стадо баранов, блеет его приготовь. Кровью окрасилось солнце, и умирала земля. А в воскресенье в дворовом колодце Господа встретила. Thank you.
дама в красном, которая слева, в отражениях канала, старинные лица продолжают смеяться и всласть веселиться, и дробясь исчезают на дне карнавала. А закат озарился пурпурналом, темной улочкой лодка плывет вдоль домов, нас они караулят, развалины ртов. У дворца задержись, черноокий красавец, я тебя приглашаю на медленный танец. Обжигающей страстью колотится сердце, млечной розовой неге тает Венеция, и на небе ее загорелась звезда. Не смотри на закрытую дверь никогда. Из оркова ушла, но слова как вода. Посмотрю, что такое там самую малость. Подошел к дверце ветхой, она не давалась. Любопытству поверил он, дверца сломалась. Вдалеке он увидел красивый портрет. Паутиной накрыло в нем 500 лет. Но до боли знакомо принцессы лицо. И на пальце такое же точно кольцо. Побледнев повернулся, стояла старуха и, рыдая, тянула к желанному руки. Но истлело мгновенно, послышался звон, и часы побежали к началу времен. На полу загорелся кровавый рубин, из дворца гондольера вышел с перстнем один. Он не помнил ее. В волосах седина, из рубина ему улыбалась она. Коричнево-винное небо, корицы оттенок глинтвейное чувствует небо. Так сахарен воздух на марсовой фабрике Ригли, конвейер жвачек и я в их крутящемся сингле. Безликая лента, тела одинаковой формы, личинки пустые, вне Господа времени нормы. На тайне рождения господствуют злобно машины, и клонов штампуя, свои потирают пружины. Очнуться нет силы, сомнамбулой в страшное чрево. Нет-нет, не хочу, во мне плачет полынная Ева. Увы, не сойти, не спастись, не проснуться в поту, чтоб криком «Очнитесь!» сберечь нам родную планету. В нас герб запечатанный романовский, а вензель дырявый от пуль ведет вместе с плачем цыгановский разгул, где в кипении бурь рождается красное варево и брыжет им черепный вождь. Топите же все государево и Русь его главную ложь, и хлебом немецкий прикормленный в ошметках кровавых монет. Он что, большевик, дьявол форменный, из тысячи каменных лет, восставший во имя проклятия, задумавший лютое зло, порвет он российское платье и в белое плюнет чело.
свыше священных тенгальских огней вспыхнули в городе сумрачном. Искры декабрьских праздничных дней, звезды, летящие в будущем, небо светящихся радостью глаз, яркой одной откровенностью, белое, белое, белое в нас, снежные слезы,